В 1783 году Крым становится частью Российской империи, и это, конечно, кардинальным образом сказалось на всей истории ислама на полуострове. В следующем году Крым был преобразован в Таврическую область, а в 1802 году была создана Таврическая губерния. Нужно сказать, что на первых порах российская администрация не пыталась кардинально менять устройство крымского общества. Религиозные деятели, институции, они на первое время оставались на своих местах, но постепенно назревала необходимость ужесточения контроля над процессами, происходящими в крымском обществе, и начинаются определенные трансформации институционального характера. И в 1794 году в Крыму создается Таврическое магометанское духовное правление в составе муфтии и 6 его помощников, которые назывались эфенди. Это правление должно было контролировать все процессы в мусульманском сообществе Крыма и, что очень важно, представлять мусульман перед лицом государства и транслировать эту государственную политику на крымско-татарское общество. Но тут нужно отметить, что несмотря на то, что это учреждение было как бы создано еще в конце XVIII века, оно не функционировало в полной мере, потому что не были определены какие-то положения, полномочия этого института. Это произошло только в 1832 году, когда было издано специальное положение, оно так и называлось, о Таврическом магометанском духовенстве и порядке отправления подлежащих ведению его дел. И как раз-таки это положение, оно помогло регламентировать деятельность правления, обозначило четко обязанности всех людей, которые были частью этого правления. И с этого момента можно говорить, собственно, о духовном правлении мусульман как об институции. В 1832 году состоялось торжественное открытие, и с этого момента начинается история этого почти вековая, чуть меньше, этого учреждения на территории Крыма. Нужно отметить следующий важный момент, что это положение, оно в целом сохранило ту иерархию религиозных деятелей, которые были в Крыму на момент присоединения Крыма к России, но только более четко регламентировало полномочия, права и обязанности каждого представителя этой иерархии. Во главе религиозной иерархии продолжал находиться муфтий, который также считался знатоком шариата, главой всех таврических мусульман. Это человек, который должен был быть главным, ответственным за дела мусульман перед лицом государства. То есть это тот, с которого, в принципе, и спрашивала российская администрация, если что-то в мусульманской общине Крыма шло не так. Примечательный момент состоял в том, что длительное время, вплоть до 1880-х годов, таврический муфтий, он избирался религиозными деятелями Крыма, в отличие от других регионов Российской империи. Только с конца XIX века муфтий стал назначаться Министерством внутренних дел. То есть это говорит о том, что на протяжении достаточно длительного времени крымско-татарское сообщество имело возможность самому выбирать эту высшую духовную иерархию, которая с их точки зрения соответствовала их чаяниям, задачам и так далее. Мы видим, что в конце XIX века начинается ужесточение контроля и большая регламентация жизни, и через назначение муфти это хорошо очень видно. Кади Аскер точно так же остался в иерархии религиозных деятелей Таврической губернии, что, в принципе, интересный феномен, потому что войсковой судья фактически был уже не нужен в это время, потому что в период Таврической губернии крымстарское сообщество больше не воевало, то есть оно больше не ходило походами никуда, но это была дань традиции. Кади Аскер остался в иерархии и стал выполнять функции помощника муфтия. То есть он замещал его, когда тот болел, когда тот был в отъезде, либо когда это была пересменка, бывший ушел, а нового еще не назначили. То есть он был его такой первой рукой. Кади точно так же остались в иерархии религиозных деятелей, и они было 5 кадиев, которые руководили вопросами, связанными с жизнью мусульманской общины в уездах, в которые были созданы территории Таврической губернии. То есть вся полнота решения вопросов между мусульманами, она была в ведении как раз-таки этих кадиев. Кроме того, была создана канцелярия Таврического магометанского духовного управления, там был секретарь, там был переводчик, там был архивариус, то есть тот, кто должен был следить за тем, чтобы документы никуда не исчезали. И были еще 6 служащих и сторожи. То есть такая чиновничья структура, которая была создана.
Это что касается вот такого институционального развития ислама в Крыму. Помимо этого, несколько слов, мне кажется, нужно сказать в целом о положении мусульман Таврической губернии. Вот оно было двояким. На первый взгляд, вроде бы все права крымско-татарского населения, они были сохранены на момент присоединения к Российской империи. То есть мурзы сохранили свою собственность, они были введены в ранг вот этого наследственного дворянства. Простые крымские татары сохранили свои земельные участки, и они остались и стали свободными государственными крестьянами, то есть они не стали крепостными. Да? Духовные и религиозные деятели, они точно так же сохранили свои позиции. Но в то же время был целый ряд процессов в экономической и в религиозных сферах, которые заставляли крымских татар ощущать ущемление их прав. То есть шел процесс обезземеливания крестьян, когда крестьяне реально теряли ту землю, на которой они жили столетиями. Были моменты, связанные с ограничением религиозных прав, в частности, вопросы хаджа решались достаточно трудно. И вот все это обусловило необходимость или заставило очень многих крымских татар принять очень нелегкое решение об эмиграции из Крыма. И мы видим, что с конца XVIII века вплоть до 1920-х годов постоянный процесс покидания Крыма, было несколько крупных волн, и в результате всего этого можно сказать, что несколько сот тысяч крымских татар уехало из Крыма. Они уехали на территорию Османской империи. В числе уехавших было очень много представителей интеллектуальной и религиозной элиты, что не могло не сказаться на уровне развития этих сфер на протяжении всего XIX века. И та сфера, которая в наибольшей степени пострадала в результате эмиграции, это, конечно, была сфера исламского образования Крыма. Нужно сказать, что к концу XIX века ощущался огромный застой в сфере исламского образования. Вот это было ощущение неадекватности, неэффективности этой системы образования, которая состояла из мектебов и медресе, что эта система она не давала учащимся тех знаний, тех навыков, тех умений, которые готовили бы их к эффективной жизни в современном их обществе. И вот эта вот потребность в обновлении системы образования, она стала очень ощущаться остро в конце XIX века, и ряд интеллектуальных, продвинутых, неравнодушных представителей крымстатарского сообщества, они инициировали реформу системы исламского образования. И здесь, конечно, мы в первую очередь говорим об Исмаиле Гаспринском, о человеке, который снискал себе известность далеко за пределами Крыма, великий просветитель, реформатор, человек, с которым связывают реформу исламского образования, который получил название джадидизм от слова «усуль-джадид», то есть новый метод. Это был такой звуковой метод изучения арабского языка в начальной школе в Мектебе, как в противовес старому методу усул-кадиму. То есть старый метод исходил из слогового изучения языка, когда буквы слагались в слоги, слоги в слова, и таким образом дети учили арабский язык. Это был очень длительный и трудоемкий процесс, который растягивался на 7-8 лет. Тот метод, который вводил Исмаил Гаспринский, он позволял выучить арабский язык гораздо быстрее, за 2-3 года. И это давало возможность администрациям школ вводить светские дисциплины. То есть помимо изучения арабского языка вводить целый набор светских предметов, что расширяло бы кругозор учащихся и готовило бы к реальной жизни в современном им мире. А с именем Гаспринского связана газета «Тарджиман-переводчик», которая была как раз-таки вот этим рупором пропаганды нового метода. И эта газета распространялась далеко за пределами Крыма, была неимоверно популярной, была неимоверно революционной. То есть это тот источник, который трансформировал многие тюркские сообщества Российской империи. А нужно сказать, что джадидизм вскоре из вот этого вот реформы начальной школы трансформировался в целое общественно-политическое движение за обновление общества российских мусульман. То есть это было движение, которое преследовало цель просветительства. Оно характеризовалось набором либеральных ценностей. Например, оно выступало за предоставление избирательных прав женщинам, парламентаризм. То есть был целый набор моментов, связанных с тем, как модернизировать жизнь мусульманских сообществ, которые в то время находились на вот таком обочине общественно-политических процессов российского общества. И это движение вышло далеко за пределы Крыма, и мы видим выдающихся не менее известных последователей этого движения в том же Татарстане, в той же Башкирии, то есть которые вывели джадидизм на новый уровень. Джадидизм как реформа и как общественно-политическое движение позволил сформировать целую когорту интеллектуальных
представители крымстарского сообщества, которые смогли активно включиться в революционные события начала XX века и взять инициативу в свои руки. И в числе тех, кто был среди них, это был, конечно, известный Нуман Челебиджихан, который имел и религиозное, и светское образование, благодаря активности которому уже в марте 1917 года в Крыму созывается общее крымское мусульманское собрание, на котором он был избран муфтием, а главой вакуфной комиссии был избран Джафер Сейдамет, его соратник. Благодаря инициативе Нумана Челебиджихана в ноябре 1917 года в Крыму проходит первый Курултай мусульман Крыма, то есть общее собрание всех мусульман, на котором они решали важнейшие вопросы, которые стояли на повестке дня. Одним из первых решений этого Курултая было упразднение таврического магометанского духовного правления, которое уже не отвечало духу времени, которое было коррумпировано, скомпрометировано. И в этот же момент они создают 3 министерства, которые должны были более эффективно решать 3 вопроса в 3 основных направлениях. Первое — это дирекция просвещения, вторая — это дирекция религиозных дел и, наконец, дирекция вакуфов. И эти все 3 вопроса, они начинали обсуждаться и стали предприниматься инициативы для того, чтобы модернизировать, для того, чтобы усовершенствовать развитие процессов во всех этих 3 сферах. В декабре 1917 года Нуман Челебиджихан становится уже общекрымской фигурой, то есть он становится главой правительства Крымской Народной Республики. И планы у этого молодого человека были очень амбициозные. То есть это было действительно попытка придания возврата государственности крымско-татарскому народу при учете, конечно, интересов и других народов, которые проживали в Крыму. У него был большой план обеспечения нормальной безмятежной жизни всему крымскому населению, покой которого был кардинально нарушен революционными событиями. Но, как мы знаем из истории, всем этим планам не суждено было сбыться. Уже в феврале 1918 года, когда начались эти гражданские столкновения в Крыму, Нуман Челебиджихан был убит. И на этом закончилась веха народного, освободительного или национально-демократического движения среди крымских татар. В Крыму власть захватывают большевики, устанавливается советский режим со своим специфическим подходом к решению многих вопросов, в том числе в сфере религии.